Кстати, лаги мы смонтировали не вплотную к стене, а с зазором 2-3 см на температурное расширение. Сейчас появятся те самые столбики, о которых мы говорили в начале. В конструкции нашего дома имеется печь-камин, стоящая на своем отдельном фундаменте. Но наш двутавр, как вы видите, дополнительно помогает снять возможные нагрузки на наши лаги и ригеля. Вот что у нас получилось. Можете сравнить увиденное ранее.